Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидун маджид. В этой жизни Всевышний Аллах испытывает нас различными испытаниями. Испытание богатством, испытание бедностью, испытание детьми, испытание отсутствием детей, испытание всякими разными трудностями, болезнью, голодом, потерей близких нам людей. Все это испытание. И даже если сказать, что эта жизнь сплошное испытание, не ошибешься. Аллах постоянно нас проверяет, как мы себя поведем в той или иной ситуации, чтобы узнать, на самом деле ли мы истинные верующие. Аллах Субханаху ва Тааля постоянно нас испытывает. Будем ли мы покорны Ему? Будем ли мы благодарны Ему? Будем ли мы довольны Его предопределением? Таков закон Аллаха. О Аллах, не возлагай на нас такие трудности, что не по силу нам. О верующие братья и сестры, один из способов легче преодолеть трудности и беды – это то, что есть такие люди, которые были подвержены большими испытаниями, чем мы. И я хотел бы вам привести одну притчу, историю из жизни табиина Урва ибн аз-Зубайра. Урва ибн аз-Зубайр был один из больших ученых табиинов. Во времена правления халифа Аль-Валида ибн Абдаль-Малик, по воле Аллаха, всемогущ он и велик, Урва ибн аз-Зубайр был подвержен испытанию, перед которым могли устоять лишь сердца, живущие и преисполненные твердой верой в Аллаха. Повелитель правоверных пригласил Урву ибн аз-Зубайра посетить его в Дамаске. И он принял это приглашение. В пути его сопровождал самый старший из его сыновей. По прибытию халиф устроил Урве небывалый прием с почестями и необычайным радушием. Затем же преславный Аллах желал того, чтобы судно плыло против ветра. Все началось с того, что сын Урвы зашел в загон Аль-Валида, чтобы посмотреть на особые породы лошадей, которые были выдрессированы поднимать одно копыто, стоя на 3. И одна из лошадей легнула его так, что он скончался. Но отца, только что пережившего горе, когда еще не успел стряхнуть пыль с могилы сына, охватил недуг, гангрена, которая пошла по одной из его ног. Голень Урвы вздулась, опухоль стремительно росла и поднималась вверх. Халиф вызвал для своего гостя врачей с разных регионов и просил применить все возможные средства, чтобы вылечить его. Однако они единодушно сошлись на том, что избежать ампутации невозможно, а иначе опухоль распространится по всему телу и приведет к смерти. Урве не оставалось выбора, и он согласился. И вот пришел хирург со скальпелем для рассечения кожи и мышечных тканей и пилой, чтобы отпилить кость. И сказал Урве: «Я считаю, что мы должны дать тебе попить спиртное, чтобы ты не чувствовал мучительные боли при ампутации». На что Урва ответил: «Ни в коем случае я не стану прибегать к запретному в надежде на выздоровление». Врач сказал: «Тогда мы дадим тебе наркотическое вещество». Урва ответил: «Мне не нравится, что я буду без боли лишен одной из частей своего тела и при этом надеяться на награду Аллаха за это». Когда же хирург подготовился к операции, к Урве подошли мужчины. Урва спросил: кто это они? Кто они? Ему ответили: их привели для того, чтобы они держали тебя. Ведь может быть и так, что из-за сильной боли ты потянешь ногу и навредишь себе. На что он сказал: пусть возвращаются. Я не нуждаюсь в них. Надеюсь, что я избавлю вас от этого благодаря поминанию и прославлению. Затем хирург подошел к нему и начал рассекать кожу и мышечные ткани.
Дойдя до Кости, он взял пилу и начал пилить. А Урва в это время говорил: нет Бога, кроме Аллаха, Аллах велик, ля иляха илляллах, Аллаху акбар говорил. Хирург пилил, а Урва непрестанно произносил слова единобожия и возвеличивал Аллаха, покуда ампутация полностью не завершилась. Затем вскипятили масло в железном сосуде и окунули туда голень Урвы, чтобы остановить кровотечение и прижечь рану. После этого Урва на долгое время потерял сознание и в этот день не смог прочитать ту часть Корана, которую обычно читал каждый день. Это был один единственный раз, когда Урва пропустил этот благой поступок с юных лет. Придя в себя, Урва попросил дать ему ампутированную стопу, ему подали, он взял ее, начал переворачивать и говорить: а ведь клянусь тем, кто вел меня на тебе в темные ночи к мечети, ведь поистине он знает, что я никогда не шел на тебе к запретному. Затем он прочитал стихи: клянусь тобой, я не опустил руки к сомнительному, и нога моя не вела к развратному меня, как и уши и глаза мои не тянулись к этому, как и мысли и разум мой не склонялись к этому. И я знаю, что какая бы в жизни беда не постигла меня, она ведь и постигла кого-нибудь и до меня. Аль-Валиду ибн Абдуль-Малику, халифу, было тяжело видеть, как беды обрушились на его почетного гостя, который лишился сына с надеждой на награду Всевышнего, а спустя несколько дней лишился и стопы. Поэтому он пытался найти особый способ к пожеланию соболезнования и призыва к терпению. Так вот, однажды к халифу прибыла группа людей из Бану Абс, среди которых был слепой мужчина. Халиф спросил его о том, как он лишился зрения, и он ответил ему: «О повелитель правоверных, среди Бану Абс не было мужчины более богатого имуществом, семьей и детьми, чем я. Я спустился вместе со своим имуществом и домочадцами вглубь долины, там, где останавливаются мои соплеменники. И нас постиг селевой поток, подобно которому ранее мы еще не видывали. Этот поток унес мое имущество, семью и детей, оставив лишь одного верблюда и маленькое дитё, которое недавно увидело свет. Верблюд был строптивым и сбежал от меня. Я положил ребенка на землю и бросился за ним. Но не успел я отдалиться от него, как услышал детский крик. Я повернулся к нему, а голова его была в пасти волка. Я бросился к нему, но спасти уже не смог, поскольку зверь уже разорвал его. Затем я погнался за верблюдом, а когда нагнал его, он легнул меня по лицу так, что разбил мне лоб, и я лишился зрения. Вот таким вот образом за одну ночь я остался без семьи, детей, имущества и зрения. Тогда халиф сказал своему слуге: отведи этого мужчину к нашему гостю, Урве ибн аз-Зубайру, и пусть он поведает ему свою историю, дабы он знал, что среди людей есть те, кто подвержен еще большим бедам, чем он. Когда Урву ибн аз-Зубайра доставили в Медину и завели к семье, он поспешил первым сказать: ни в коем случае не пугайтесь, ведь поистине Аллах всемогущ, Он и велик, даровал мне 4 сыновей, а затем одного из них забрал и оставил мне 3, и ему надлежит вся хвала. Он также мне даровал 4 конечностей, затем одну из них забрал, а 3 оставил мне, и ему надлежит вся хвала. И клянусь Аллахом, пусть Аллах лишил меня малого, а ведь оставил Он мне больше. И если Он испытал меня 1 раз, то ведь милует меня Он множество раз. Вот из этой истории очень много для нас назиданий и урока, чтобы мы были благодарны, довольны своей жизнью, чтобы мы были благодарны Аллаху Субханаху ва Тааля, подчинялись Его приказам, были покорны Ему, и чтобы мы были верны нашим обещаниям, нашим заветам. И дай Аллах Субханаху ва Тааля, чтобы мы были покорны нашему Всевышнему Господу Аллаху Субханаху ва Тааля, слушались Его веления, сторонились Его запретов.
بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وأقيموا الصلاة